Acceptance and Commitment Therapy. Это достаточно молодое направление терапии, которое возникло как одно из продолжений когнитивно-поведенческих подходов. Оно возникло на базе того, что спориться со своими мыслями и опровергать их, искать какие-то ар аргументы, кому-то это не помогало, как в классических поведенческих направлениях. Поэтому возникла необходимость в том, чтобы появилось что-то новое. И эта терапия, которая во многом интегрирует в себе техники mindfulness, учит обращаться со своими мыслями посредством не оспаривания их, а посредством того, насколько эта мысль сейчас для меня является полезной, и если я ее думаю, как она влияет на мое поведение, продвигает ли она меня к моим ценностям, или наоборот, я начинаю что-то делать, что меня уводит от них.